Всем привет! Сегодня в игре Hello Neighbor Ник Рот сделал дяде Васе замечание. Дядя Вася, у вас слишком большой холодильник. Не твое дело, щенок! Не, ну он реально большой. Больно же! За что? Я сказал, не твое дело! Я просто хотел посоветовать. Иди сюда, советчик! Не хочу! А я сказал, иди сюда! Ник Рот сделал замечание и жестко отгреб. Дядя Вася сдал КМС по боксу, а потом перешел на футбол. Обалдеть! Всем прекрасного настроения, всем пока!